канале. Смотрите, новый такой лайфхак от мастеров. Берем, короче, манжеты грязные, ушатанные. Вон они. Вон они. Пытаемся довести до такого состояния более-менее свежих. Ну, конечно, здесь надо будет щеточкой побегать, поширыкать. Но, в общем, манжетки становятся более чистые. Короче, рассказываю. Берем машинку побольше. Загружаем манжетки. Раз, два, три, четыре, пять. Ну и шестую. Машинка на 7 килограмм. Шестую. И губочки железные, металлические. Тоже туда же. Все, закрываем, открываем, наливаем белизны. Прям полную, не жалеем. Цена такой белизны у нас вон 35 рублей. Только самое важное, главное, чтобы у вас машинка заранее не сливала. Если будет сливать перед тем, как начать стирку, лучше белизну заливать во время стирки. Так, машинка выключена. Оп. Включаем. Выбираем режим побольше. Выставляем температуру 95. Запускаем. Нажал, не нажал. Так, скорее всего, нажал. Или нет. Алло. Давай. А, вот. Все. Машинка наберет, будет стирать. Лучше, конечно, выключить, когда 90 градусов наберет. Лучше выключить, пусть постоит полчасика, погреется. Потом покажу окончательный эффект. Так, ну чё? Все, достаем манжетки. То есть вот какие они стали. Так-то, слушай, эффект вообще обалденный. Я аж сам не ожидал. Вот. Ну, где-то есть, конечно, вот такая грязь, но это уже ручками, щеточкой. Но по большому счету основную грязь отмывает. Ну, это уже щеточкой пробежаться. Все, пользуйтесь.